Сегодня едем на ночь в лес у обрыва реки. Взяли немного с собой сухих дров для растопки. Поедем мы на моем двинаре. Можно, конечно, на Симаге, но в ней нет музыки. Музыку я снял и поставил в двенашку, а без нее скучно. Про это чудо-агрегат совсем забыл. Надеюсь, когда-нибудь у меня дойдут до него руки. Поехать бы на Юпаке, но на нем совсем неудобно. Придется делать 100-500 рейсов, чтобы все перевести. Короче, начинаем собирать жрачку и вещи и погнали. Так, все, мы все собрали, выезжаем. По дороге нам попался мой бывший напарник, с которым я отработал 4 сезона. Одно мгновение, и мы на месте. А продолжение, что и как мы сделаем, уже в следующем ролике. Потому что видос уже получается слишком длинным, а тут всего можно до 1 минуты. И да, не нужно писать, что я выпил и так далее, потому что многие, я более чем уверен, заметили это. Все мы люди, все мы хотим отдыхать, и это нормально.